Всем доброго вечера. Сегодня 21 ноября 2021 года. По поводу натяжных потолков. Вот сейчас я нахожусь в санузле. Если я буду вызывать потолочников, ну вроде здесь как бы все понятно по всем стенам, куда крепить профиль. Ну, например, здесь над унитазом вопрос, как здесь будет закреплен профиль для установки натяжного потолка. То есть какие-то конструкции тут надо под потолком делать или что-то еще. Это первое. Такая же проблема. Вы можете выключать здесь свет. Такая же проблема в маленьком санузле. Здесь тоже непонятно, к чему крепить профиль для натяжного потолка. И как выводить здесь вентиляционные отверстия. Дальше в прихожей. Здесь в углу по плану должен быть гипсокартонный потолок. Его тоже нужно установить в самое ближайшее время, для того, чтобы было понятно, опять же для потолочников, которых я вызову, куда крепить профиль. Потому что без этого участка гипсокартона мы не можем начинать работы по потолкам. Дальше. Вопрос. Вытяжка, которая пойдет из этого вот короба на кухню. Куда мы будем выводить саму вытяжку в кухонной зоне? То есть здесь у нас примерно 16 сантиметров от верхней границы шкафчика до потолка. Еще какое-то пространство съест натяжной потолок. Соответственно, надо думать, где будет выходить вентиляционное отверстие. Будет ли это просто вентиляционное отверстие, само по себе одно, или, например, мы еще будем как-то соединять дополнительным рукавом с вытяжкой над плитой. Дальше. Здесь нужно проштробить и утопить провод. Также мы говорили про то, что нужно покрасить дверь изнутри. И здесь тоже стена идет под покраску в районе кухни. Дальше вопрос такой. Вот мы будем ставить плинтуса. Собираемся это делать в ближайшее время. Вот, например, здесь внизу, где планируется дверца, каким образом пойдет плинтус? Будет ли здесь какой-то делаться порожек? Или дверца будет до пола? То есть это тоже важный вопрос, потому что это все опять же упирается в вызов мастеров по замеру для установки столярных изделий, дверцы и так далее. И вот вопрос, кстати, по поводу потолка и крепления профиля, он тоже увязывается с тем, как здесь будут установлены столярные изделия. То есть где у нас граница, где тот уровень, от которого надо будет все это мерить и устанавливать. Так, в гардеробной будем делать гипсокартонный потолок таким образом, чтобы здесь было организовано пространство для того, чтобы можно было убрать слаботочные кабели. И вот еще серьезный вопрос по поводу вот этой всей конструкции. Вот я сейчас смотрю, унитаз, рама инсталляции держится только за левый угол, прикреплена к стене.
На правом углу такого крепежа нет. Вот она здесь болтается. Надо ли ее прикреплять? Ну и, соответственно, переделка гребенки для того, чтобы подключить вот этот вот неподсоединенный выход. Плюс еще один выход здесь планируется под фильтр для питьевой воды.